Сегодняшнего дня перестаю принимать транквилизаторы. Я теперь здоровый человек и не на таблетках. Представляете, насколько хорошо она себя сейчас чувствует по сравнению с тем, когда мы ее подобрали на мегамаркете. Как сказать, так сказать. У нас арт-терапия. Ушки у нее вроде беленькие. Тут у нее беленькая. Тут у нее беленькая. Так. А, блин, еще вот это уродище. Солнышко, блин, решил нарисовать. Типа светлое будущее, понимаете? Если что, ну тут люди нарисованы, они нормальные, они просто такие получились, потому что мало времени. Ой, извини, ничего. Тихо! Ага, как ко мне так тихо, сейчас вот тебе второй нарисую. Ебанутый мне от покоя, как говорится. И сегодня это не про меня. Исключительный случай. Итак, я намалевала. Вот мое прошлое, как бы, джем. Вот мое животное, какое я, Джессика 3. В принципе, похоже очень. Вот мое будущее. Это мой муж. Это я, это наша дитина. У нас, типа, все солнечно и прекрасно. Все. Арт-терапия закончена, но... Давай быстрее, быстрее! 21:30, последняя маршрутка. Про твою машинку песня. Очень плохой, он змея, крокодил, носорог, китобой. Он забил мне гвоздь в гроб, как он мог, как он мог. Мочку хатику на детоксе сгоряча. У нас есть пара секунд до нервного паралича. Лика грустного печати я мог бы расковырять, но я держу себя в руках, как скальпеля рукоять. Окей, лопнет капилляр, нам нужен еще наркоз. Нам нужен еще баян и зацепите папирос. Я тот пластический хирург, что из-под трясущихся рук улыбается тебе симпатяга, как мне хирург. Я вырежу всю эту хуйню, что завелся твоим лицом. А на тебе тут ни к чему, ты останешься мертвецом. И не в бабках ведь интерес, нам нравится сам процесс. Я достану бензопилу и сделаю первый надрез. Нет, не выпустить из рук бензопилу, ведь своей убогой жизни я пластический хирург. Со мной диджей Перегар, со мной МС Перекур, и мы тут отправляем в космос покруче, чем Байконур. Кто-то ко мне идет? Конечно. Она снимает, Серега, не открывает. За что я вам плачу? Нет, я ничего не платила еще. А, конечно, вы думаете, я тут бесплатно что ли лежу? Моя малышка пришла. Вот она, моя малышунька. Вот она, моя красавица.